Только 1000 транспортных средств в Коми оснащена тахографами. Между тем, по требованиям, приборы нужно установить на 14 тысячах единиц техники. Такие цифры прозвучали сегодня на Республиканской комиссии по обеспечению безопасности дорожного движения. По словам автоинспекторов, несмотря на неоднократные предупреждения, владельцы грузового и пассажирского транспорта занялись установкой тахографа всего несколько дней назад. Впрочем, как выяснилось, дисциплиной не отличаются и главы муниципалитетов. Константин Куратов продолжит. Первый вопрос об исполнительской дисциплине показал, этой самой дисциплины в рядах глав муниципалитетов нет. Некоторые из приглашенных на совещание не явились, хотя к ним у собравшихся были вопросы. В Усть-Сыльме, например, даже не приступали к решению вопроса об организации стоянки для арестованных автомобилей. Вопрос «почему?» остался без ответа. Алексей, на месте нет. Усть-Сыльма. Усть-Сыльма не отвечает, значит никого нет. Ну, соответственно, Константин Ильич, тогда попрошу разобраться, что ерунда творится. В других муниципалитетах вопросы со стоянками для арестованного транспорта решают. Кое-где, правда, процесс сильно затянулся. Например, в Печоре, где по решению суда такая штрафная парковка должна была появиться еще 1 марта. Не появилась. Мы приступили к выполнению решения суда. Вы приступили к его выполнению, насколько я помню, еще в прошлом году. За это время можно было город построить, а не площадку. Второй вопрос об оснащении тахографами. С 1 апреля их должны были установить на грузовых машинах и пассажирских автобусах. Таких в Коми 14 тысяч, однако новые аппараты есть только на 1000 единиц техники. Те, кто не сподобился вовремя оснастить свой транспорт новым прибором, теперь пишут автоинспекторам, просят в первое время не штрафовать водителей, ограничиться предупреждением. Сотрудники ГИБДД парируют. О нововведении предупреждали еще в январе. Времени было достаточно. К тому же удар по карману – лучший аргумент в пользу установки прибора. Примечательно, что в числе неоснащенной тахографами техники есть муниципальный транспорт, например, школьные автобусы. У нас, получается, всего один автобус в Усинске, и, соответственно, в остальных автобусов ни одного из районов больше тахографов нет. Затраты в общем объеме мы посчитали где-то 9 миллионов 600 нам нужно по республике на эти цели. Если муниципалитеты найдут какие-то средства дополнительные на эти цели, будет замечательно. Вячеслав Гайзер поручил руководителям муниципалитетов найти деньги и напомнил, если школьные автобусы встанут, вина будет лежать на главах городов и районов. Держать ответ чиновникам на местах придется и за дорожную разметку. По словам автоинспекторов, она должна быть готова уже в начале лета. Свежие разделительные и краевые полосы, стоп-линии и пешеходные переходы очень дисциплинируют водителей. Однако в прошлом году на многих дорогах они появились только ближе к осени. Когда мы начали анализировать, оказалось, что муниципалитеты они просто не провели конкурсы вовремя. А конкурс, он с первого времени может и не состояться. Это еще от тяжкого времени. У нас начинается наносить разметку в сентябре в некоторых северных муниципальных образованиях под проливным дождем. Через 2 недели эта разметка смывается благополучно. И все, и толку от нее получается, деньги выброшены на ветер. В очередной раз, услышав о неисполнительности своих подчиненных, глава Коми вернулся к теме дисциплины. Если наши с вами общие действия не приведут к тем результатам, которые от нас ждут жители республики, значит, соответственно, будут прощаться с должностями. Здесь вопросы, которые обсуждаются и решаются, они не для галочки, за ними жизнь людей стоит, но это уже 1000 раз с вами говорили, обсуждали. Поэтому от того, как организована эта работа, фактически на 80% зависит и состояние безопасности дорожного движения. Тем руководителям муниципалитетов, которые проигнорировали сегодняшнее заседание комиссии, глава поручил в 2-дневный срок написать объяснительные. Ответить придется и сыктывкарским перевозчикам, которые тоже не явились на совещание. Учитывая то, сколько жалоб поступает на них хотя бы в прокуратуру Коми, такое поведение транспортников выглядит, по крайней мере, странно. Константин Куратов, Светлана Некрасова, Дмитрий Ведерников. Телеканал «Юрган».